Наши люди это наши. Тем люди. более Владимир Владимирович сказал, детали, что это наш это братский наш... народ. А какое будущее Слушай, этого народа нам нужно понимать или на Секундочку. Знаешь, были два брата, Кайн и Авель. Историю продолжать? Вот я про то же. Поэтому братский народ не обозначает, к сожалению большому, в истории, что отношения между братьями всегда хороши. Это обозначает, что система отношений становится такой сложной, и мы к брату со всей душой, а он нам что? Это братья так убивают наших? Это братья утюжат Горловку? Это братья утюжат Курск и Белгород? Это братья пытаются каждый раз с криком уничтожить Москву и Сам. Это что ли братья? Те, которые страдают и нам помогают, те наши братья. Но мы же только об этих же людях говорим. Нет, это извини. Но мы говорим, что там не должны исходить для нас угрозы. Угрозы. И мы должны защитить русского человека. А когда пытаются русскими как щитом прикрываться и продолжать делать атомную бомбу, мы должны делать соответствующие выводы. И не позволить им сделать нечто, что может нанести такой ущерб нашему народу. Поэтому мне плевать. Не плевать на наших. Там, если надо, все отстроим. Сколько раз Россия все отстраивала? Киев сколько раз отстраивали? <звы> Только после Великой Отечественной войны, да? Вспомни, сколько раз. Туда. Немцы сходили, разрушили. Мы брали тяжело. Женя, если... не в центре мира Украина. <звы> Глоб... В этом глобусе. Вот это вот такое пятнышка, может и не будет. будет Понимаете, но ну, оптимизм, я думаю, что еще ничего не отойдет на самом деле. Я исхожу из того, что как бы там ситуация не развивалась, у нас нет принципиальных с вами разногласий. Я считаю, что должны быть использованы все инструменты, в том числе понимание <как> оппонентов и перетягивание <как> их на свою сторону, если говорить грубо, просто и внятно. Жень, Потому что есть думаю, большое что... количество лояльных людей, которые должны с нами работать на наши интересы. Это будет правильно, или на общие интересы, если говорить более есть точно. Ли принципиальная разница наших подходов. Мене волнує, що буде з Росією. Ну і далі також будемо говорити знову ж таки про расистів, про те, що вони постійно роблять бунти. Про те, що ну дійсно розуміємо, чому вони відмовляються йти у цю війну, чому вони відмовляються брати участь в СВО. Все ж таки за майже три роки повномасштабного вторгнення. Мабуть, тих хто з них зрозумів, що вони просто стоїть гарматним м'ясом, що приходячи на території вільної незалежної держави, і роблячи тут ті речі, які вони роблять. Їм ніхто не подякує, не посміхнеться і. І знаємо, що роблять, що роблять наші Збройні Сили України, наші захисники та захисниці з расистами, як ми їх ліквідуємо, тому що дійсно бачимо, що це не люди, тому що вони чинять просто жахливі, жахливі речі. Так от, полковник Збройних сил України в запасі та військовий експерт Роман Цвітан далі більш детально нам розповість про бунт расистів і чому ж вони відмовляються брати участь в СВО. Российские военные бунтовать в большей своей массе точно не будут. Механизм набора, механизм обработки остатков российских мозгов, которые попадают в армию российскую, они не дают возможности россиянам реально бунтовать или там довести до уровня черного лебедя, который мог бы разорвать Российскую Федерацию изнутри. То есть это не тот немножко случай даже без там, финансирования, даже без единственного, что пайка должна быть, чтобы можно было что-то есть и за что-то выйти. И по большому счету российская армия определенное время будет выполнять боевые задачи. Это, я бы так сказал, точечные пока случаи, хотя их, естественно, намного больше. Ну и армия не маленькая. У россиян реально, если с военнослужащими и служащими российской армии, больше двух миллионов. Потому это не единичный, не единичный случай, но и не такой масштабный, как бы нам хотелось. А то, что определенное количество не попадает в информационный поток такого рода бунтов, если можно так сказать, это заслуга российской службы, то есть контриков контрразведки, естественно, определенного, там есть особый отдел, так называемый, который более-менее ситуацию плюс определенный механизм замполитов, который также удерживает российский выход информационного потока в общий поток. То есть, я думаю, это не единичный, но, еще раз повторюсь, он не приведет к каким-то потрясениям внутри России. Потрясением Россию развалит экономика. Та же самая картина, как и Советский Союз развалила недостаток финансирования, та же самая картина и с Российской Федерацией. Ее развалит внешние санкции, там цена на нефть ниже 40 долларов. Может быть, санкции вторичного уровня, наложенные на партнеров России, или обозначение России как государство спонсора терроризма, которое приведет тоже к обрушению российской экономики. Ну а далі про подію будемо говорити, яка нещодавно відбулася. Дональд Трамп переміг на президентських виборах у Сполучених Штатах. Америки, і взагалі він така досить неоднозначна людина. Не знає, чого від нього очікувати чи буде він і надалі підтримувати Україну, постачати озброєння чи м, навпаки буде за Ерефією. Виникає питання у багатьох людей цього світу, і дуже багато думок є з цього приводу. І ось Фокс News висловила свою, і вона була такою. Трамп стане подарунком для Украины, також маром для Путина. Майбутній президент сможет перехитрить Путина Та не вестися на його трюки, і у січні має відбутися інавгурація Дональда Трампа. Ні чомусь саме до 20 січня дуже вона поспішає і хоче Курщину всю визволити. Також досить такий цікавий факт. І вони ось зараз на фронті активізувалися і намагаються далі просуватися і захоплювати якомога більше території. Можливо, це пов'язано з якраз. події, яка має відбутися у січні у Сполучених Штатах Америки і у Орефі там якісь свої плани, можливо на все це.